Ребята, всем привет! Только что приехал с работы, сразу на почту поехал и забрал, смотрите что, от Белого Ветра, от магазина, электронного магазина, электротехники, там все дела. Я участвовал у них в конкурсе в группе ВКонтакте и выиграл кружку термос. Сейчас я вам покажу, все расскажу. Итак, ребят, я уже переоделся. Вот она посылочка, бандеролька. Я выиграл термокружку. Там был конкурс, типа была дана картинка, там был голубой осьминог, и надо было назвать его, ну это был вирус, и как бы ты назвал вирус. Я уже не помню, как я назвал, я посмотрю, если этот пост не удалили, я его найду. И, ну, сейчас вам сделаю скриншот, если я его найду. Не, я сейчас не могу вспомнить, как я его назвал. И, короче, там сказали, из 20 самых хороших рандомно выберут 3 места. И, по-моему, третье место было термокружка. Сейчас посмотрим. Так, сейчас разрежем. Так, нужно все-таки в Китае мне купить этот, как его, скальпель. Так, где здесь разрезать? Так, здесь вот она крышечка. Так, по-моему, здесь вот так. Сейчас разрежем. Так, сейчас разрежем и доберемся до нее. Так, пакетики, пакетики. Все тут пусто. Тут. Вот такая термокружка, как вы видите, с логотипом Касперский Лаб, потому что они проводили конкурс совместно с Касперским. Это выгравировано, это не наклейка, это выгравированная надпись. Вот такая. Открыл, попил, закрыл, открутил, налил, закрутил. Все. Кому понравилось видео, это, кстати, видео из лайв категории будет, они будут выходить не по расписанию. Да и в основном-то все видео будут не выходить не по расписанию. Всем спасибо за просмотр. Если кому понравилось, ставьте лайки, подписывайтесь на канал, вступайте в группу. Всем пока. И также всем много халяв и побольше.